Не могу выбраться из-под тебя, да? Ты меня схватил. Глаза темно, да? Воду прям меня. Только хотел выбраться, а ты меня сразу в воду скинул. Вообще, что ли? Я поймал. Все. Эй, ногами меня столкнул. Так можно разве? Ну все. Упал, да? Вот так нечестно. Че это нечестно? Эй, нечестно. А, ты сразу схватил меня. Это у нас какие-то такие, это называется коммуникация, когда мы разбегаемся, да, и врезаемся друг в друга. Давай. Это что-то смешное мы придумали с тобой. Марк. Я испугался, убежал от тебя. И это мы уже приплываем, да? Видишь, мы в порт заходим, иди скорее. Все, прибываем. Где наша стоянка, как думаешь? Вот это наша? А вон пошли, наша уже лодка пошла, чтобы нас пришвартовать, да? Веревкой привязать, это называется.